Эпилог. Я гений, Игорь Северянин, свой победой упоен, я повсеградно окранен, я повсесердно утвержден. От Баязада к Порт-Артуру черту упорную провел, я покорил литературу, засорил гремящий на престол. Я год назад сказал, я буду, год отсверкал, и вот я есть. Среди друзей я зрил Иуду, но не отверг, а месть. Я одинок своей задаче. Презренно я провозгласил, они пришли ко мне, как то зрячий, и дав восторг, не дали сил. Настало четверо, но сила моя единая росла, она поддержки не просила и не мужала от числа. Она росла в своем единстве, самодержавна и горда, и в вчеровом самоубийстве шатнулась в моем шатере орда. От сенего скалого гипноза бежали вдвое в тлень болот, у каждого в плече заноза, за не болезненный беглый взлет. Я их приветлил, я умею приветить всю пожи привет. Лети, голубка, смело к змею, змея я обвел орла в ответ. Я выполнил свою задачу,